Нормально выглядит? Снимаешь, да? Друзья, всем привет! У нас сегодня Камри, 23 год, 15 тысяч пробега. И мы уже заменили тут устройство, потому что клиент захотел хорошую, нормальную голову. То, что тут стояло, это, честно, просто печаль, вообще беда. Сейчас мы поставили мультимедиа от компании КРС, моделька rs 202 К, И сегодня мы расскажем, как это работает и как это выглядит. Друзья, Camry 23 -го года, 10-дюймовый дисплей, вот такой вот рамочке, глянцевая, шикарно встает, э, вписывается интерьер, моделечка KRS -RS 200, ой, RS 500 2K, это 10 дюймов, просто превосходный, шикарный дисплей. Также поставили камеру штатную, сняли, поставили шикарную Full HD камеру, картинка тут просто превосходная. Пока ну, у нас тут отображение идет парктроников, когда кто-то будет проходить, все будет показывать. Мультируль мы подтянули. Климат отображается. Сейчас я вам включу видосик. Кстати, в этом автомобиле мы уже заменили э, все динамики. Мы зашумили двери. Мы поставили четырехканальный усилитель. Мы поставили сабовое звено. И эта тачка у нас уже зазвучала. И сейчас я вам включу, и вы послушаете, как она звучит и как выглядит. Картинка. Вот эта. Это просто превосходно. You And mine just caught up to me. in a long time down So we're up against a master thief, assassin, high-performance driver. Who is he? Это просто кайф. Ребят, это просто кайф Посмотрите, как работает перемотка на данном аппарате Ничего не глючит, ничего не тормозит Вообще работает, ну просто Песня пальчиками вот, Водишь, оно приятно, мягенько Беспроводной CarPlay Блютузы, флешки 4G, DSP процессор Все есть Хоть, Хотите, с телефончика раздавайте Wi-Fi, все есть Штатные функции, вот, наведи камеру, покажи вот, смотрите, пока ну, все подтянулось. Давление. Вот. Дверки открываешь, все показывает. Видите, какая красота. Руль. Ну, все работает, климат. Смотрите, температурку показывает. Ну, песенка. Просто песенка. Картинка. Я не знаю, сейчас вот э, мы оклеили в защитное стеклышко. И, конечно, мы снимаем на iPhone, было бы, было бы хорошее оборудование, мы бы показали какая картинка. А так вот особо не покажешь, потому что оно засвечивает. Ну, магнитолка просто песня. Ребята, эти магнитолы продаются очень давно, скажем так. Они себя хорошо зарекомендовали. Не стыдно ставить. Будут, скажем так, дарить нашим клиентам только положительные эмоции. За более детальную информацию вы можете обращаться к своим установщикам кто вам предложил данное устройство, к своему магазину, там, где вы выбираете менеджеру, то есть вас более детально проконсультируют. От себя хочу сказать, что действительно хорошие аппараты работают, радуют, и мы постоянно стараемся, скажем так, делаем все лучше и лучше, чтобы эти магнитолки себя, скажем так, хорошо показали, то есть полностью хороший процессор, собираются они по самым новым технологиям, то есть, ну, действительно хорошие, дорогие аппараты. Моделечка КРС РС 502К. Магнитолка стала вот, стала вот такой вот рамочки шикарной. По дизайну вообще вписывается просто песня. Все работает, все хорошо. То, что было тут по штатке, по штату, да, это ну, совсем печаль. 23 -го года тачка, и вы сделали вот такую вот беду. ну куда, ну что? Тойота, ё-моё. Ну, это ж никуда не годится. Владелец приехал, новая машина. Сейчас 15 тысяч пробега. Он первый раз приехал там поменять динамики, потому что никакие мусор. Зашумит двери. Э, потому что тоже, ну, блин, и влаживать приходится деньги, чтобы получить хоть какой-то ну, комфорт. Ну как, не какой-то, а хороший комфорт. И магнитолу и ту пришлось поменять. Так тачка 23 -го года. Ребят, у нас самый большой выбор автомагнитол. Обращайтесь к своим менеджерам, к своим установщикам. За более детальной информацией по ссылочке в описании вы можете посмотреть цену на сайте. Ну, а от меня огромное спасибо, что вы нас смотрите. Нам очень приятно, мы работаем и стараемся для вас.